Вот такой аккумулятор идет в комплекте с моей мототехникой. 12-вольтовый, 8-амперный. Закрытый. Скорее всего, наверное, гелевый. Я не знаю, что такого аккумулятора не видел еще. Аккумулятор свежий, как в принципе и сама мототехника. Вроде весь закрытый полностью. Надо забить характеристики, посмотреть, что за аккумулятор. Интересный, интересный. Сейчас, короче, буду ставить. Посмотрю, как он работает, заряжен, не заряжен. В общем, одни ништяки только. Ну вот, сегодня 3 часа мне времени заняло на сбор данной техники. Это скутер Матадор 50-кубовый, 49,6, по-моему. Смотрите, как выглядит. Какой серьезный аппарат. Пластик такой четкий, приятно потрогать. Зеркала у него. Приборка. Свет дальний, ближний. Плюс моргать можно. Стандартные поворотники и кнопочка аварийки. Тоже включает свет, запуск и сигнал. Ну все, потом покажу, как будет работать в дальнейшем. Такая сидушечка, вообще четкая, с прострочкой. 12-х колесах такие амортизаторы, не знаю, масляные, не масляные там, но выглядит как масляные с пружинами. Ну посмотрим, что внутри. Хвост я снял, вот такой хвост здесь был, мне вообще не нравится, не знаю, то ли под номер, то ли под ошиты. Я лучше сделаю вот здесь вот, поставлю брызговичок. Вот и все. Масло двигателей проверил. Уровень полный. Вот здесь таким щупом проверяется. Но все равно его поменяю в любом случае. Если только заведу на него, 5 минут поработает, солью его. И залью другое масло свое. Так вот выглядит. Еще не дособрал. Такой вот маленький бардачок есть, ништяк вообще. Есть еще, смотрите, USB-зарядка с выключателем и резиновый чехольчик. Ключи, замок, вернее, с блокировкой, как говорят, антивандальный. Открыл, ставил. Сидушечка открывается с помощью замка. Вот здесь под аккумулятор доступ к карбюратору для двигателя. Здесь алюминиевые ручки для второго пассажира, если он будет. Здесь вот под замком удобно. Топливный бак, как в машине лючок. Так что смотрите, какие задние стопы с габаритами. Но потом все покажу. Сегодня запускать не буду, бенза нету, ничего нету.
очень скоро покатаемся с вами. Я думаю, все пучком будет. Все ништяк. Ладно, всем добра, счастья, любви.